День добрый, мои дорогие. Ну что, выпустили они это скандальное решение и выпустили молодежь с 18 до 22 из незалежной. Так а у меня вопрос, что значит выпустили? Так а раньше что, не пускали? Так это же не демократично, в смысле? Если в Конституции было написано, что каждый гражданин имеет свободу передвижения, то сейчас они официально признали, что держали заложников. Ну, друзья мои, это совсем не перемога, это последний гвоздь в крышку гроба этой страны. Сейчас объясню популярно. Безусловно, народ повалил, молодежь повалила навсегда, на всех ККП на границе с Польшей. Гигантские очереди, да. Эти парни решили воспользоваться свободой. Я вам скажу больше, окно временное. Но с точки зрения Вильной нации и Великой Украины, друзья мои, это катастрофическое решение. Это катастрофическое решение, которое значительно ударит по экономике и по промышленности. Теперь окончательно некому работать. Многие отказались на работу выходить уже завтра. Поймите, эта мобилизация три года сделала так, что Поесть проесться по любому центру города, ты увидишь только тех, у кого либо отсрочка, либо кто милитаризированный, это либо ТЦК, либо их помощники, либо вот такие, не подлежащие под, под мобилизации. Вот они где-то и работали. И вот сейчас, друзья мои, эти десятки тысяч, сотни тысяч человек свалят, они уже валят. Но опять же, есть нюансы знаете, что их там ждет? А ничего, многим из них даже защиту временную не предоставят. Почему так? Ну, во-первых, селить некуда. Переполнено все. Во-вторых, программы по беженцам максимально сжимаются уже на протяжении года. В-третьих, ну, у меня на канале для интервью в гостях у Колобка было ряд интервью с украинскими беженцами, которым отказали в пособии. Отказала Германия, отказала Нид Нидерланды, Голландия, Норвегия отказала. Почему сказали? Мест нет, рассматриваем заявления только особо уязвимых слоев населения. То есть только женщин и детей. Все. Да, им нужны наши дети, потому что они их ополячат, а германят и а норвежцы. А мужикам не дают, друзья мои. Поэтому вот эти ребята, которые мне давали, ну вот последний, бомжевал в Германии, поехал в Нидерланды, тоже получил отказ, все переполнено, тоже бомжевал, друзья мои, все, и сейчас он бомжует. Знаете, кстати, что он говорит, те люди, которые подкинули мне на ход ноги, а, цитирую, да, он на своем сложном тернистом пути, когда он там бомжевал и спал в ночлежках и в Амстердаме, и в Голландии, и в Берлине, встречал пару адекватных земляков, которые давали ему там деньги на еду, и он говорит, ты представляешь, это твои подписчики. Да, как оказалось, после интервью они его узнали, от, отмаячили, там, привет, помнишь? Говорит, ты представляешь, мир не без добрых людей, они все Образуются возле колобка. Вот как-то так. Безусловно, богатенькая молодежь устроится. Они поедут в Испанию, в Италию, если папа даст деньги, он себе будет там прожигать, тратить 7000 евро в месяц, ему главное легальные документы. Но основная масса, друзья мои, вы не представляете. Их даже на работу не будут брать. Вот, ну, вот я, ну я объехал все страны, я видел, каких мужиков берут, безусловно. Если ты мастер-плиточник с 30-летним стажем, тебе там 50 лет и ты Поп, знаешь, в плитке, все, тебя возьмут подсобником какому-то немцу, все. А, ну, вот я сам работал, блин, 40 с копейками, блин, настройки, помощником плотника, хотя, ну, вы же понимаете, кто я, где я и где плотник. Но дело не в этом. Молокососы 20 лет, 21, нет, друзья мои, пособия не дадут, работу не найдут, будут либо воровать, попересаживаться в тюрьмы, либо, я не знаю, ну, либо там, опять же, за рубежом какие-то виды деятельности. Воруют по супермаркетам одежду, колбасу. Польши знаю, продают в Норвегии эту одежду, продают потом на маркетплейсах. остальные друзья мои работают на украинские колл-центры за рубежом, да? Особенно, кто знает какой-то польский язык, немецкий, норвежский, все, друзья мои. Нет, не страшно, русский язык знаешь, посадят его в Польше, в Варшаве, там уже много десятков колл-центров. Все, будешь медведя ослаблять, работать именно на правую сторону. Именно бабуль с Чебоксаров лишать пенсии, вот так. Вот чем они там будут заниматься, друзья мои. Больше во все беженские центры, когда они придут, они увидят одну сплошную надпись. «Повертаясь на Украину, то уступаю АЗОВ». «Верни вильность Украины». Ну, то есть именно сейчас все вот эти организации работают на одно. Максимальное количество вернуть. И все... Помощь они даже не оказывают. Ты туда приходишь, они сразу говорят, где резерв е, как выехал, покажи, чему не бородишь, что ты тут тыкаешься, мыкаешься. Все, поэтому это вся молодежь, которая туда приедет. Но, друзья мои, их такая беда ждет. Я так думаю, это согласовано с европейскими партнерами. Да, сейчас власть себя обезопасила, потому что это что, креативное молодежное меньшинство, которое с теми, блин, коробками махало. Махало зачем, вы думаете, они политически активные? Конечно же нет. Им дали там по, по 20 долларов, чтобы выйти на этот картонный и поголосовать за какие-то не, никому непонятные государ... организации Негосударственные, которые вообще против нашего государства работают И ослабляют его И это прямой рычаг внешнего управления И вот эти малокососы вышли, поскакали И так и добились именно киев дровнул, друзья мои, да Дали откат, дали заднее голосование Опозорили спиртный весь мир, друзья мои Сейчас они таким откатом будут свои полномочия Мандаты себя же лишать Вот как-то так Поэтому наши пи киевские паны поняли, что им не выгодно с Дональдом подписывать эту сделку. Им надо именно, ну вот, а что а им могло помешать? Их они боялись, что их изнутри выйдут опять новые массы людей, на которые ТЦК не могло повлиять. Поверьте, вышли бы там какие-то 40-летние русскоговорящие мужики, их бы перемололи, переколотили там спецназом, бы водой, за водометами, с бусы и сразу напередок. А эти, как бы вы поймите, плюс они еще молодежь, безбашенная, креативная, с фиолетовыми челками. Это кальянная молодежь, друзья мои. Они кроме джойстика и кальяна в руках ничего не держали. Какой автомат? Поэтому а вот картонку картон, но не могут именно. ганьба ганьба, скакаты там на гляку, все вот эти дела. Поэтому Киев понял, что хо -хо -хо, а кто же платил по 20 евро за скакание, друзья мои. Европейские партнеры, да, американские, великобританские. Поэтому Киев понял, что сейчас они будут тянуть. Тянуть Дональда, да, провоцировать медведя во главе со своими друзьями. Тянуть резину. И как Дональд мог подействовать через свои НКОшки, юсейды всякие, через Грановые, вывести опять же этих молодежь. Ага, но наш панотаманный залежный Киевский перехватил... Этого Дональда Дака, Скруджа Макдака, который только сделка, хрурошок. Не, <смешки> наши хитриш. Да, Криворовская дипломатия в конце концов. Поэтому он перехитрил его, и все вот этих, кто мог проголосовать против зеленого, <смешки> их выпустили. <смешки> Даже пришлось на такой репутационный упадок идти. Ну, то есть типа, пошел, получается, они признали, что они не выпускали. Хотя я удивлен, почему во все, во все эти генассамблеи, когда наш пан потужный выступает, почему ни один из евродепутатов, я знаю, там есть единицы адекватных, не включили на большом мониторе кадры бусификации. Самые жесткие и максимальные. Вот, например, когда мать в Мерефе умерла, когда сына при ней бусифицировали. Чего не включить и не сказать, эй ты, эй ты, мужчина? Что это у тебя там творится? Почему миллионы людей несмотря на то, что в Конституции им разрешено и русский язык на фоне второго языка, и вероисповедание, и свободное передвижение, что ты их там держишь, алло? Ни один не задал ему столь неудобный вопрос. А было бы неплохо вот так. Хитренькие там ребята сидят на банковой, друзья мои, да, сделали такой барский жест, выпустили. Но выпустили исключительно тех, кто не подлежит мобилизации. И они все свалили, друзья мои. Вы видели эти очереди бусов? Свалили. Понимая, что их там ждет беда, но на этой земле их ждет смерть стопроцентная. Поэтому они выбрали скитаться, тыняться и надеяться, что хоть один из ста устроится каким-то подсобником, блин, грузчика где-то. И хотя бы будет... Ну, хоть это, хоть так. По-другому никак. Там их ждет на незалежный смерть, друзья мои. А Украине, Украине выжженная земля, пустая страна. И обратите внимание, посол Израиля приехал какая-то такая комбинация слаживается, прямо вот то, что говорили, да, что эту землю потом хотят, когда она будет вы, пустая, отдать каким-то другим ребятам. Поэтому интересно, он после этого, когда еще часть украинцев свалила, причем навсегда, друзья мои, приехал. Что они там говорили? Засекречено. Но, друзья мои, кто останется в незалежном? Кто останется? Внутри же не будет уже никаких. Никого не останется. Страшное будущее ждет эту страну, это во-первых, молодежь свалила, миллионы, уже с десяток людей, 10 миллионов свалила за границу, никто не хочет возвращаться, а внутри кто остается, друзья мои? Остается только охранители и старики. То есть пикселяторы, волонтеры, турбоволонтеры и старики. А с кого они будут живиться, друзья мои? На ком эти волонтеры будут живиться? Или они будут закликать беженцев, донатить? Они, кстати, уже закликают, да? тратить пособия, тратить донаты на нас бою, медведя видигнаты. Вот так? А как вы хотели? Вот так они привлекают. Причем какой кретинизм, друзья мои. Сегодня министр Венеславский завел, заявил, друзья мои, что никакого демографического кризиса нет. Да, это не кризис, это лучше назвать слово катастрофа. И они сейчас очень усиленно займутся нововведениями, чтобы простимулировать мужчин 20-22 года возвращаться в Украину. Ну вы понимаете, с утра они открывают границу, все люди берутся за голову, ну вы что, ну в этой стране работать было некому, только как раз пару сотен этих тысяч двадцатилетних и работал. Все, бизнес становится, все. Ну потому что все сидят дома в тюрьме. Узники, узники, я знаю десятки и сотни таких узников, которые сидят и боятся. А он говорит, да, да. Проблема есть, але мы будем его працювати, я чтобы их повернуть. Ха, то есть утром выпустили, в обед они разрабатывают механизм, как их повернуть. Ну, друзья мои, я не знаю, такой страны, это где такую страну? Это разве что в мы вымышленных каких-то фантастических сказках была такая страна. Напоминает мне, кстати, Ефремова час быка. Вот именно тютелька в тютельку, да. Я читал ее еще, когда в порту сварщиком был, в аудиоформате ходил, мне до работы было чапать 20, 40 минут. И вот тогда я слушал туда-сюда, но я очень быстро ее прослушал. Надо бы освежить, потому что уже лет 15 прошло. Но это это именно то. Именно Засеркалье Все наоборот. Именно, блин, Ран Дюрекс. И именно Джон Контекс. Ха-ха. Ты что ты шо? Причем о том, что эти парни в Киеве категорически максимально оторвались от реальности, уже даже некоторые их депутаты, зеленые депутаты, им же и заявляют. Есть там один спикер, фамилию не буду называть, постоянно в машине сидит и вещает. Даже он заявил, что нельзя так делить народ на правильный и на неправильный по языку, по религии. А наши в Киеве нет. Несмотря на то, что они хотят в Европу. Несмотря на то, что в той же Швейцарии 4 или сколько там официальных языка. И не упаси Боже, чтобы ты где-то в Европе, в любой стране, кому-то сделал замечание по цвету, либо по языку. Друзья мои, ну это, вы понимаете, какое-то серьезное нарушение там много загорелых ребят, но местные боятся им сделать замечание, потому что того местного арестуют, поставят черный список, штрафанут на 1007 евро и все. А у нас это выведено в законодательный уровень, и они роблять и пишаются. Вы посмотрите, тут глиномет, языковой инспектор, которого мобилизовали, который кинул клич по своим месам, собрал 500 тысяч гривен, полмиллиона гривен, там сколько это, 12 тысяч долларов, откупился от пикселяторов, перегруппировался и вин еды на Одессу. Да, это он сделал пост, я вылаживал в телеграм-канале, в свое. Колобок из Одессы всех адекватных приглашаю. Будем держаться вместе, братья и сестры, ибо мы в меньшинстве. Так вот, Вин, то языковый инспектор, який нестандартного, как это не вероисповедания, а не мочеиспускания, а половой принадлежности, да. Ну, вот нравится ему, ну, короче, фу. Мерзкая тема, друзья мои. Бога мерзкая. Раньше в Союзе за это срок давали, за мужеловство, друзья мои. А сейчас эти ребята свой фан-клуб именно вышли наверх и берут туда только своих. Так вас вот, цей пан инспектор едет на Одессу, друзья мои. Так, знаете, чему он хочет ее украинизовать максимально жестко? Вот там еще, по-моему, в одной из улиц маленький памятник Пушкина э, остался. Он, видно возьмет куваду и будет, как Демьян, бить. Так там Демьян тут бил, он все суставы покрышал. Вы же видели, он не мог памятник Котовскому разбить, вот там советский бетон. Он его лупил, лупил, так кувал до пружины, он не смог, не смог. Намочил трусы и ушел, все, сдался. И вот этот едет, так я думаю, там есть адекватные одесситы, которые его именно встретят. И раз, раз он любит именно баловаться под копчики, именно гигантскую тилду, да, так его и посадят именно. Нет, нет, не на бутылку, а на памятник Пушкину, прямо на буст, на бюст, на постамент, прямо на большую хучерявую голову. ха, размирует именно. Ну а как с ними, ну как? Ну как, друзья мои, если, блин, судоплата в свою работу не доделал, они там пересидели в своих мазанках, копанках, а потом, блин, и что? и власть тоже вся советская проявила вот эту слабость, слабость, и их не додавили, их даже потом прищеряли, и сейчас посмотрите, какой реванш они взяли, посмотрите, этот медведь захлебывается, берет туда в два года брал, это же они, вот они, почему, потому что, повторюсь, судоплата в дела свои не доделал, не всех выколупал, все, у них реванш, вот так, так Степан вылив Опять же, по поводу этой мобилизации, друзья мои, ну зла не хватает, сил не хватает. Я вылаживал вчера, по-моему, в телеграме в своем колобок из Одессы. Уже судья, якийсь львивский, там не выдержал, приволокли бедолагу какого-то истерзанного с, с ТЦК. Приволокли какие-то молодые пикселяторы и кажут, что да який мерзавец, не хочешь воевать, борг отдавать. Судья что-то там читал, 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 читал посмотрел на этих пузанов молодых, на того доходягу бедолагу, говорит, а, а с каких херов вы ему пришлали злистную злись, ну не по кору. Ну, то есть он прочитал дело, что шел какой-то бедолага, у которого там пятеро голодных детей, работать помощника грузчика за 400 долларов, окрутили, сбежали, три, ловля, ловля, они сейчас затравливают. Пузаны выбегают, лякают, Вон поджинает и каты, а дальше с двух боков волонтеры ТЦК, спортики, бандитов набрали. Поэтому загнали они и этого, и он что-то там сопротивлялся, забили ногами, обоссали, там, ну именно, друзья мои, 13 тысяч долларов сразу хотят, по знакомству можно выйти за 7. Да-да, в телеграм-группе Колобок из Одессы найдете, как это все делается. По крайней мере, в Одессе. И вот это они его приволокли, судья прочитал, говорит, ты что, Вася, на приколе? Он же с вами поздоровался. И когда ты потребовал документы, он сказал, что документа у меня зараз -то, типа нету, но я они дома, вот я живу в этом доме, позвольте мне прийти, типа, где ж тут не покора? Он что, на вас кидался? Пусан стоит, не, не кидался, но вы разумеете, ну так дерзкое, ну мову не знаю, Степана не любит. Ну вы прикиньте, какое охреневшее создание. То есть мужик просто шел, они его за -за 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 замесили, приволокли за ногу именно судей, типа, дай ему руки всем, вот такие. Могу не знаешь, ровары не носит, чуба не не наш, Цены не наш. Ну вот как они делят, друзья мои. Как потом с ними жить, я уже сказал, я туда сам не вернусь, я детей не верну. Мне детей жалко, им там будет опасно. Потому что вы посмотрите, эти кары Господние, Господь на эту землю шлет и шлет, и шлет, и шлет. Уже, блин, что там было? Ветра были, ураганы были, потопы, Одессу утопила, потом шел в Одессе, саранча это сожрала. Сегодня ураган, вихрь, друзья мои, смерч по Одессе пронес, я вам выкладывал. Да, Белгород под Одессой, там 60 километров, смерч, ну уже все ветхозаветные карты, уже Господь показывает. Угомонитесь, угомонитесь, вы не тем путем идете, даже есть в трех через, ну, рядом в это время на земле страны, ну, где более-менее, ну, что же вы тут устроили? А другие смотрят, злые смотрят и повторяют. Это же какой эксперимент? И он говорит, если вы сейчас не угомонитесь, он точно туда какой-то потоп пошлет. Ну а как? Я не знаю, друзья мои, сил не хватает, повторяю. Ну а вообще, друзья мои, большое возмездие ждет всех вот этих вот пикселяторов и кто им отдавал приказы. И даже кто по подпикселяторники. Знаете, рыбка есть, подлещик такая, примазалась такая к большому лещу. Вот это волонтеры, это такая, вот эти титуханы, вот эти ОПГшники. Их ждет большое разочарование, друзья мои, и возмездие их, и прочих Соросят и всяких других, да. Тяжелые времена скоро дойдут к подсчетам затрат и коррупции на грандах, да. Дональд назвал 40 Сор, ну вы поняли кого, Сороса сумасшедшим, э -э, и призвал привлечь уголовной ответственности за поддержку протестов даже в Америке. А вы думали против Дональда да вот эти украинцы сотнями тысяч выходили и кричали оскорбления сами по себе. Кто им флаги дал, кто бабки дал. Это именно те, кто как раз против Дональда и всех его вот этих вот аляскинских договоренностей. Да. Поэтому, друзья мои, сам Джон и его сын, который очень-очень любит нашу власть, ага, приезжают к нашим первым лицам, любит их, да. В переносном смысле, конечно же, не подумайте, не подумайте. У них у всех есть жен. Вы не вздумайте думать. Это просто Колобок, дурачок, такое себе позволяет. Ну, он в начале видео написал, что это все бред сумасшедшего колобка. Колобок есть козявка. Гигантская козявка. Поэтому не вздумайте ну, верить. У них у всех жены, это все порядочные христиане вообще. Вы что, да, и все они христиане, верующие в Иисуса из Назарета. Вы не подумайте. И вот так вот Дональд заявил, что Сорос и группа его поддержки нанесли огромный урон Америке, друзья мои так, так они всему миру здравомыслящему огромный урон Вся вот эта повестка, все вот это, что они наслаждаются, это же они делают за эти бабки Ну откуда они берут бабки, я вам потом расскажу Все вот эти, он рассказывал, с фонды Гранды, Юсейды, это все вот оно Все давалось, все вот эти языковые инспекторы в Одессе откуда взялись, друзья мои Давалось 20 тысяч евро на снос Екатерины. Местные на тот момент, кто там сидел, говорили, да вы что-то, это мало. Знаете, за сколько они ее снесли? Им в общей сумме, друзья мои, дали 200 тысяч евро. За эти 200 тысяч евро они несколько лет раскачивали, подкупали журналистов, организовывали общественные организации, нанимали всяких-всяких там э, с деревень, завозили в Одессу самых алчных и жадных до грошей, кто готов на все. И они ходили, этот памятник заплевывали, потом флаги намазывали, потом красной краской, но ну, не могли. Три года они с камнем боролись, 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 но бабло, побери, бабло и зло победило адекватность, друзья мои, и снесли. И так все, это не просто по себе. Приехали какие-то крестьяне с деревень в Одессе, жили в общаге, вообще русского языка одесского не знали, тут решили вершить судьбу города. Это как они сейчас понаезжают и кажут, непогано место, но тут такая большая проблема, эти одесситы, эти русские люди, эта история. Вот бы тут все снести и отдать это нам, Тернопольскую общину. Да, снести все до камня и отдать это все Тернопольскую общину. Но у Тернопольской общины не получится ничего построить на земле Одесской. Ибо там Бог дал катакомбы. А И в тех катакомбах будут сидеть такие, как я. И вот тех Степанев до Тарасов, которые будут там ходить, землемерами наделят и делянку для ветеранов. А то, каждому по гектару. Как же они еще, вот эти рабовластники, что они туда пошли? Пару холопов все с шахты выколупать, научить Степана любить. Ну и земля, Каждому, чтобы вы понимали, в Крыму дачу обещали, а что вы думали? Или вы думаете, в 41-м, когда сюда полчища пришли, они за что пришли? Им тоже в Крыму дачу обещали, если вы такие не знали. Ха -ха -ха -ха, да, вот они и пришли и получили в очередной раз. Короче, ладно, дорогие, время. Время нету, время нету, время деньги, поэтому будем подытаживать. Мне тут еще с подписчиками в Черногории встречаться, да-да. Оказалось, что тут нема сведомых, друзья мои. И концепторовой кастрюль практически нема, потому что тут много русских. Ох, скоро я вам ролик сниму, друзья мои, как их отсюда прогнали всех неадекватных. Они тоже тут приезжали в Черногорию, у меня он скриншоты поскидывали с чатю. Приезжают, тут вот, представьте, вот такой скапан, скопанки, смазанки, какой-то нищий засранец, у которого даже мобильного телефона нема. Но он победитель, да, Степан Завещав именно приезжает сюда и что он видит вот в таких странах, друзья мои, как и в Америку эти патриоты приезжали, видели там советских людей, русских людей, которые прожили там по 30 лет. То же самое они столкнулись и в Черногории, друзья мои, приехали сюда. Тут куча россиян, белорусов, которые поприезжали сюда по 20 лет назад, покупали за нормальные бабки нормальные хаты. И сейчас они управляют недвижимостями, у них бизнес, у них нормальные машины, и они сдают хаты. И вот сейчас Степан с стар... старосиною своей ганной дыркою, чи Ганна Пихва, там ей, приходят снимать в хату, перша семья, друга там, чи России, Чияне, чи белорусы. И эти люди видят, что перед ними стоит, блин, баба, у которой между Сисик три зуб. Я сейчас вам серьезно говорю, три зуба между Сисик на груди бьют под кадыком, чтобы было видно. И мужик, у которого Степан тоже набит там именно на видной части тела. И понятно, что эти русские и советские люди, понятно, это даже не россияне в большой себе мере. Хотя там и российских мажоров многовато. И понятно, что эти русские люди говорят, а, не, не, ты Степана любишь, пошел вон собака. И понятно, что сам Степан не смог тут снятый хату, и они писали, знаете, что они писали тут в чатах, ох, яка гарна краина, какое гарное море, але тут так много этих российских, то белорусов, вы, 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 чули, они тут уже живут, у них влада, квартиры, и гроши, а мы, а мы святые, но грошей нема, тому мы вынуждены покинуть, то есть они вынуждены покидать эту шикарную страну, потому что ее захватили они, да, и у них тут и власть, и деньги, и квартиры, Ха -ха -ха. интереснейшая страна. Да, друзья мои, я тут три дня, был в Хорватии, пока тут, потом может на Афон поеду, короче, мне таки тут нравится, таки много адекватных людей, таки много почитателей пана Колобка Светлого, да, поэтому будем встречаться, будем общаться, может кину якорь тут, если будет куда, если будет нормальная гавань, ну а по молодежи, друзья мои, ну выпустили, ну повторюсь, это как бы им, им, с одной стороны хорошо, хорошо, потому что они, по крайней мере, на мясо... Ну, они, в принципе, на мясо комбинат сейчас не попадали. 18-летние, ну, то есть они еще 5 лет могли гулять. 5 лет этот режим не выдержать, друзья. Мои. То, что они сейчас будут бед бит быткаться, тыкаться, мыкаться по тем Европе, в половине стран им защиту не дадут, селить некуда. Одиночек не селят, друзья. Мои. Ну, он реально, пацаны давали мне интервью, блин, жили, живут на лапе. И это не то, что было, это сейчас. Один в Голландии, тот в Нидерландах. В Греции бабу с ребенком выгнали. Я ей помогал, блин. Ну, короче, это жесть, друзья мои, что творится. Поэтому этих одиночек молокососов, я их много где видел. Они тыкались, мыкались, потом возвращались домой к маме под крыло. Уже повторюсь, это кальянная молодежь. Они там не выгребут. А когда они поймут, если они еще не знают, что это за европейский рай, и два года за деятельностью пана Колобка Светлого не, не следят, о -хо -хо, когда они поймут, что эти розовые блогеры им рва, врали и рвали, они охренеют, друзья мои, это они будут возвращаться. Но ну, это такое. Главное, что выехали. Ну а для страны, друзья мои, ну повторюсь, это последний гвоздь в крышку гроба. Ну, потому что экономики капец. Ну, все, кто тем пенсионерам будет пенсию ставить? Все разъехались, все сбежали, там осталось никого. Только турбопатриоты, патриоты, которым уже никто не донатит, они уже друг друга взрывают, резутся за те донаты. Ну это жесть, друзья мои. Поэтому я не знаю. Я не знаю, уже даже эти турбопатриоты, я слышал, продают недвижимость где-то в Испанию, едут ближе к Португалии, ибо кажут, туда никогда и медведь не доходит. Вина туда не доходила столетиями. Да. В Польшу, Болгарию они боятся ехать, Венгрию они понимают, что медведь это дрочит, и медведь будет биться до последнего. Поэтому я не знаю, друзья мои, куда это все катится. Какие-то решения они именно, я говорю, Сейчас быка Ефремова. Кто не читал, ну спросите у меня, перескажу. Я не знаю, куда это все катится. Мир зазеркали. Но опять же, эти события надо расценивать. Они все же просчитывают, понятно, они не как кремлевские старцы на 30 ходов просчитывают, там, на 15, на 11 лет вперед. Эти просчитывают, там, 3-5 ходов вперед, там, до конца года бы додержаться и еще бы пару миллиардиков освоить. Поэтому они так, наверное, и поддержат, по поспланировали себе, что сейчас они будут эти мирные инициативы Дональда срывать, срывать. Майдан, они не допустят, они выгонят это все активное большинство, выпустят, так сказать, да, то есть уже никто не выйдет. А если кто-то и надумается, то их с водометами, прямо в пустоте ЦК, именно желтой мочой, золотой дождь на них выпустят, загонят туда. Поэтому все, они будут там понуваты, они у них с Великобританией доглаш... договор на 100 лет на соглашение. Поэтому они будут сидеть, что еще, как может Дональд их принуждать, через коррупцию. Да, безусловно, но только куда он это протранслирует, через свои каналы, так в Украине об этом не скажут. В Украине скажут, перемога, медведь же из издыхает. Скоро дотохнет и будем отделить, да. Макрону и Мануелю дамо большую часть, потому бо он за нас. Він любит Володимира. Англичанки половину, Америки чуть-чуть. Они там какие-то недоговороспособные. Мы Аляску не забудем. Вот так. Поэтому все. Вот вам и расклад. Они будут саботировать мирные начинания Дональда по-хорошему и по-плохому, ну, потому что выборы это равносильно действующим, понимаете, это именно трибунал будет. Поэтому это недопустимо ни при каком раскладе. Вечная война. Вот так. Поэтому они будут саботировать и одну угрозу в виде протеста молодежи они от себя убрали. Дальше какие? Повсвоят аудит, коррупционные скандалы. Да я вас умоляю, друзья мои. Их может где-то на Европу протранслируют. Такие ангелы и, и мерцы все не, не скажут своим журналистам не показать. Раз это той части общества. А в Украине это просто тоже не протранслируют. Поэтому эти все аудиты и коррупционные мега скандалы Дональд сможет протранслировать только в своей стране. Поэтому ну, вот такая логика у наших панов потужных. Да, пан потужный против пана залужного. Вот одно видео вниз посмотрите. Какие аргументы у кого и кто будет следующим президентом. Кто будет, интересно? вот внизу первое видео после этого посмотрите. Ладно, дорогие мои, с вами был его светлейшество. Я пока в Черногории, повторюсь, может буду ехать на авто. Кому надо, вон внизу моя почта, пишите, свечку за вас поставлю. Молитву буду приносить Всевышним, всем, дабы закончилось это безумие. И дабы не допустилось, как было в час быка. Чтобы все нормализовалось, потому что свет должен победить. Хотя, хотя, вон маленький анонс, друзья мои, говорить вам не говорить. Очень интересные люди у меня скоро будут на интервью. Очень интересные. Ладно, поделюсь. Знаете, что в стране справа вот эту всю радужную движуху запретили. А знаете почему, друзья мои? Ну, потому что как бы, им же надо, чтобы внуки и дети были. вот давайте по мне, да. Если я хочу, чтобы у меня были внуки, вот у меня есть два сына, да. Я хочу внуков, допустим. Ну, я стандартный верующий человек, да. Верующий в адекватности, в добро, в совесть, в здравомыслие. Так вот, если я хочу внуков, то, понятно, я детей буду качественно кормить, качественно воспитывать и чтобы они были традиционные. А если я детей с детства вместо грудного молока туда колу вливаю, сразу, блин, все это им делают, то, что они делали с нами. И все говорю, делай, что хочешь, ну, тебе внуки не надо. Поэтому в России выбрали другой путь. Они решили стандартизироваться и не привлекать к себе вот это всякое кишкомятие. Ну кто принял этот закон, друзья мои? Вы думаете, депутаты, чиновники, либо там в Кремле? Нет, друзья мои. Маленькая группа из восьми единомышленников, которые на протяжении семи лет каждый день писали там по 300 писем. Они написали несколько десятков тысяч писем. И благодаря их напоминаниям и вот этому давлению они это сделали. Это к тому, что каждый воин, кто по правильному скроен. И скоро этот человек будет давать мне интервью. А вот в моих личных беседах, я когда с ним сейчас вот беседую, интервью записали, друзья, мы еще месяц назад. Оно не выложено, но ну, на днях выложу на канале в гостях Колобок. Знаете, какую мудрую вещь мне сказал? В этом мире добро не получится победить. Его надо приручить. Ой, зло не получится победить. Такова, таковы законы Вселенной, все гармонично, там вот эти циклы все. Его надо приручить, взять под контроль и сделать своим. Поняли, друзья мои? Вот такая мысль. А я смотрю и думаю, что никогда добро не победит в этом грешном мире, ну потому что оно в меньшинстве. Добрый значит лох нынче. Но вот есть люди, друзья мои, которые мыслят по-другому. Мне нравится их ход мыслей. Скоро будет интервью, может даже сегодня, в 6 часов вечера, каждый вечер на канале в гостях у Колобка. Будет максимально интересно послушать, как они это сделали. И это не только одно. Они сделали не только это одно. Они много-много вот таких решений и неугодных чиновников и даже министров поснимали. Вот такая маленькая группа может влиять на судьбу страны. Это феномен Криминальный опыт лично для всех адекватных людей. Ладно, дорогие мои, это был анонс. До новых встреч. Обнял.